чтобы люди видели, что не в Украине является причиной власть, э, проблем, не украинской власти, а какие-то другие причины. И, и правильно их освещать. Но опять же, нынешние люди, которые сейчас там есть, они не смогут этого уже поверить. Они уже сильно настроены против. Это не знаю, какая же работа проделана, это колоссальная работа, чтобы люди поверили это. То есть это уже новое поколение. Ой, все питання, Наталя Походнюк, газета тебе Києва. В першою, можливо, одної з перших, хто підняв, що пропала моя подруга Владик'яна Чорноградська. Я знаю Машу і вона не відповідає вже тиждень. Десь робіть що нібудь, коли казали, Таня, а може у нас справді там щось, може вона десь поїде Найшла гарну хлопця, десь поїхала, зникла, можна просто ці не хоче спілкуватися і раптом перебігає. А вона відеообращення, вона сказала, вона признала, то, що вона це бред якийсь, вона сама признала, що її заставили, що так говорити. Чи було таке відеозвернення, коли ви самі себе говорили, читали, що «да, я щось там знімала і наскільки це вплинуло на взагалі ситуації. Я никогда не признала своей вины, это однозначно, потому что если я еще плохого не делала, я ничего не признавалась. Я признавала то, что да, по факту я фотографировала это здание, я сказала о том, что я это делала для того, то вот это вот, То есть как журналист я это делала, как корреспонденты, все. То есть никогда не никакого видео, они опять же, намонтировать можно, сами понимаете, образом тесное обращение. Если никогда в моих признаний не было, они ничего не подписано, они говорят, ничего. Не да, ну, значит, почему ты не ну, понимаешь, там ничего не написано, что -то она, потому, это она. надо. Это какое-то лицо хочет ответить про печать, но ну, голос они а не ее знает. Зачем она это говорит? Ну, потому что шум это не Потому что вообще не она и нет, надо поделать. Надо... Я такого не помню, а, видео, что вы было А вот ты его видел, так нет, люди рассказывали. Я тоже не говорю, чтобы меня записывали. Шановні колеги, ще питання, ремарки, пропозиції, рекомендації. Тому що ми зібралися не тільки послухати мрію, але все ж таки виробити якісь е е рекомендації в площині безпеки журналістів. Тоб, для того, щоб е е більше такого не відбувалося. Є? Ну, Власне, у чоловіків, напевно, була спокуса якихось фізичного насилля розблокування, щось таке красиво жити, дівчина. Чому не скористатися? От чи взагалі там такі приклади були повідомлені? Як себе обезпечити від всього? Від не там себе, ще люблю, не чоловіків, да? ну, кавич. Але я не думаю, щоб такого -то становила, потому що ти не любиш мужчин. Насамперед в моїй ситуації мені опять же просто не знаю, повезло, що... Ко мне там рассказывали о о любви, то есть любовью, там покорить мое сердце, да, такие ситуации были. счастью, просто что не было ситуации такого то применения насилия. Но если человек с автоматом тебе говорит, что он там вот так вот будет, то ты уже ну, ты не ну, найдешь никакого общего языка, ты не скажешь ему, что нет, я не хочу. Но с человеком с автоматом уже спорить очень сложно. Ну, Схоже на те, что, в принципе, питание не, а не Я думаю, что но я хочу буду... а, да. да, микрофон. Думаю, что он записывал не дарма, Юрий, я думаю. И мы все-таки хочем... А, какие питания? Класс. Да, у меня вот карта на Якульникова, и на ней вот это в турнире. Ваши мальчики, писали еще на сайте Телекритика раньше, и теперь на нас медиа. Вопрос такой, что в одном из интервью вы говорили, что у вас не было возможности не звонить по телефону не пользоваться интернетом, хотя многие пленные ну, хотя бы иногда разрешали. Поэтому вопрос касается того, вот, в принципе, какие у вас были источники информации, ну, хотя бы это раз, раз дали там, позвонить или записку передать тем родителям, ну, а какие и, были возможности и, да, и да. А, ну, насколько это необходимо. Как было. Это я думаю, просто, знаете, вот даже кричит, это, да, ну, это невероятно круто было бы общаться с людьми, узнавать о том, что столько людей меня поддерживают людей в меня верят, столько людей, они за моей вот, знаете, какой спиной, они, они в меня верят. Они идут рядом. Но не знаю, этого это было очень тяжело. Я не знала ничего абсолютно, меня посадили специально в эту камеру в девушкам, для того, чтобы меня ограничить от какого-то контакта. То есть изначально была специально проделана работа. То есть другие военнопленные, да, они могли находиться в каких-то камерах, где была возможность. Меня посадили вот так, ну, не знаю, я особо опасный преступник, особо опасный. Я надеялась всегда, что мой папа где-нибудь вот такую вот какую-нибудь конфетку положит, и каждый раз так открываю, Ничего нет, опять ничего нет, папа не догадался. Поэтому это было бы, конечно, очень круто. Но дали позвонить тоже. Да. Я узнавала новости, вот как я рассказываю, вот этот офицер, допустим, вот он любил меня больше всего тренировать. Раньше рассказывал всякие неприятные вещи, о том, что вот, не скоро будет обмен, не скоро то, а потом наоборот он выискивал, и знаете, он придет первым. А ты знаешь, что тут у тебя вот то, вот то, а тебя вот так вот. И он такой, знаете, довольны, что он первый это все принес, вот он есть. Но в основном это единственный был способ что-то узнать. То есть от людей, которые где-то там обо мне в интернете прочитали и мне передали. Это единственный был способ какой-то связи с внешним миром и все. Я э, с папой единственный раз, вот я общалась, это еще при Первый месяц был, мы там буквально там продукты обсудили, все, после того мы... Ну, продукты в мы обсудили, все, после того мы с папой ни разу не общались. Я один раз его видела, знаете, где-то там вдалеке, вдалеке, вдалеке. Это был тоже первый месяц нового И все, после того мы с папой больше не виделись. Все это время не слышались, не виделись и никак. Папа просил, какого-то пыталась добиться... Да, какого-то контакта нельзя, нельзя особо опасный преступник. Особо опасный преступник. Mm -hmm. Ну да, если сказаться, сказать, что вы здесь первый день. Главная mm -hmm. проблема была в том, что когда я пропала, это отсутствие связи со мной. То есть месяц мои родители не знали. Это уже потом, когда господин Корнет, настоящий министр настоящего государства, он заявляет по телевидению о том, что мы... Кажется, скоординированная работа из структур, мы смогли выловить такого особо массового объединения, как Варфоломеева Мария. Я уже тогда, мой папа узнал обо мне по телевизору, он узнал о том, что ДОСЯ вообще-то пропала не просто так, что она вот там находится. Мені мені дуже прикро, що доводиться закінчувати таку цікаву бесіду. Я хочу сказати, що це був прес-клуб медіа про спілки і спілки журналістів. Спільний прес-клуб. У нас в гостях була Марія Варфоломієва, яка щойно звільнилася з полону. Вона розповіла дуже цікаву Рекомендації, які ми з нею спільно виробили. Я думаю, що ми зараз поширимо в прес-трелізі. І цей прес-клуб були Інна Гончарова, модератор, і Юрій Луганов. І у нас що два тижні по середах відбуваються такі цікаві спікери. Бувають, так що стежіте за нашими анонсмами, буде ще цікавіше. Добувачі. я когда в первое время начала работать, я волновалась, но потом я поняла, что у них видно угроб, я и не Спасибо. журналист.